Санитайзеры, контроль температуры тела и обязательное ношение масок. Такие строгие санитарные нормы действуют в Бишкекском государственном университете. Исполнение установленных правил требует не только у входа в вуз, но и практически во всех помещениях и аудиториях. Так, в библиотеке университета рассаживают студентов при строгом соблюдении социальной дистанции. В условиях пандемии у нас придерживается строгое соблюдение всех санитарных норм. Ребята, студенты, рассажены соответственно санитарной норме по дистанции 1,5 метра. И при входе в библиотеку обязательно у нас имеются санитарные материалы, на которым обрабатываются руки. И здесь начинаются занятия. В помещениях вуза по графику проводится дезинфекция, особенно в местах большого скопления людей. Как отмечают преподаватели, сегодня студентов и сотрудников, пренебрегающих саннормами, нет. Студенты и преподаватели проявляют сознательность в этом вопросе. Соблюдение установленных правил в первую очередь в интересах самих студентов. Никто не хочет заразиться, никто не хочет заболеть, учитывая, что сейчас идут сессии, экзамены, и студенту, например, лучше вовремя сдать сессию, чем заболеть. Поэтому в этом плане, я думаю, со студентами и среди преподавателей нет никаких проблем в этом плане, потому что мы соблюдаем все необходимые нормы. Студенты, конечно, во время экзаменов уже соблюдают дистанцию. Если у нас работа утром начинается, мы уже видим, что уже все обработано, сделано. Мы вечером уходим, мы уже видим, что еще раз все полностью обрабатывается. И в течение дня, особенно те массовые места, где постоянно бывают преподаватели и студенты, это уборные, там, допустим, да, кабинеты, где проходят экзамены, полностью в день, почти 2 часа, каждый час обрабатывают. Сами же студенты отмечают, что, придерживаясь санитарных норм, они стараются обезопасить от вируса не только себя, но и своих родных и близких. Сейчас во время пандемии, конечно же, мы все соблюдаем меры предосторожности, носим маски, обязательно обрабатываем руки антисептиком, стараемся друг от друга подальше сидеть, так как сейчас, именно во время сессии, если мы заболеем, естественно, мы многое упустим, нам придется бегать, и поэтому это в наших же интересах. С самого начала офлайн обучения мы всегда соблюдаем все нормы санитарии, и при входе всегда требуют маску, антисептиком руки обрабатываем, и все нормы строго соблюдаются. Я всегда ношу маску и обрабатываю свои руки антисептиком, потому что я не хочу, чтобы мои родители и близкие заразились от меня и болели. Отметить, что за последние дни в стране наблюдается увеличение числа заболевших. Новый штамм коронавируса омикрон был зарегистрирован на прошлой неделе. Как отмечают медики, он отличается особой контагиозностью. Он протекает как острая респираторная вирусная инфекция, бывают насморки, горло болит и кашель. Если человек своевременно обращается, естественно, у него легко протекает. А если поздно обращается, заболевание протекает тяжело. За весь период пандемии отечественные медики столкнулись с 3 разными штаммами коронавируса. Сегодня в целях избежания заражения врачи призывают граждан соблюдать санитарные нормы. Необходимо, чтобы все, кто заболел и даже не заболел, чтобы соблюдали так же, как и мы в предыдущие разы говорили, что необходимо носить маски, соблюдать социальное дистанцирование. Если заболел, нужно оставаться дома, изолироваться по возможности, чтобы окружающих не заразить. В случае выявления каких-либо симптомов врачи призывают горожан сразу же обращаться за медицинской помощью. В связи с большим количеством звонков на горячую линию 118 специалисты напоминают, что на сайте Минздрава есть контактные номера, по которым также можно обратиться за медицинской помощью и консультацией. Наши граждане, помимо колл-центра 118, могут обращаться в Центр семейных медицин, в регистратуру, ответственным лицам, на крайняк своим семейным врачам, для того, чтобы нашему населению была доступна информация о наличии номеров телефонов, мы выкладываем в сайт Министерства здравоохранения, в сайт мэрии города Бишкек и городского управления здравоохранения. Там указываются все номера телефонов регистратур, руководителей учреждений, и наши граждане могут пользоваться этими телефонами для обращения. Ежедневно вот по нашей статистике мы замечаем, что если 10 января мы принимали 500 звонков, то на последние 2 дня эти обращения увеличились вдвое.
В связи с началом 4-й волны коронавируса в столице увеличили количество мобильных бригад. С 1 января по сегодняшний день поступило 6265 звонков и были направлены 4082 мобильные бригады COVID-19. За последние сутки поступило 626 звонков, на 271 из них были направлены мобильные бригады. Кундуз Кататаева, Биксат Машрапов, ЛТР, Бишкек.